Итак, после, матча 15-го тура Арняк Спорт победил у Ингульца со счетом 3-1. Ингулец на 10-й минуте оказался в меньшинстве. Возможно, это предопределило счет матча. У нас на после матча пресс-конференции главный тренер Ингульца Сергей Лавриненко. Сергей Дмитриевич, ну, традиционный вопрос. Поделитесь впечатлениями от матча, что получилось, что нет. В первую очередь я хочу поздравить команду Горняк спорт с победой, заслуженной победой. Они, наверное, больше этого хотели, судя по тем событиям, которые развивались на футбольном поле. Вот. Ну, вы уже вкратце сказали, что, может быть, в какой-то степени ход игры поломался из-за того, что у нас была потеря, то есть удаление. Но, опять же, это не оправдание. То есть были моменты, хотя такие полумоменты, мы должны были их реализовывать. Но самое главное то, что команда очень много сделала ошибок в оборонительных действиях, очень много. То есть это, я думаю, что и стало, скажем, основной причиной нашего поражения. А в последнем матче вы победили, но тем не менее сегодня провели сразу четыре замены. Составит, с чем это было связано? Вы до сих пор ищете оптимальные связки, да, оптимальный состав? Ну, в принципе, да. То есть мы ищем оптимальные варианты, плюс тому, что у нас, скажем, капитан команды пропускал, поэтому стали немножко перестановки, сделали. Но, опять же, я думаю, что у нас еще очень много-много работы в этом плане. Поэтому за месяц, конечно, который мы работаем, очень сложно что-то видоизменить, потому что у нас не было Доконфликтоваться, то есть уже трансфер, была закрыта, поэтому мы уже будем ждать зимы и постараться делать какие-то выводы из происходящего. И уже дальше Ну, вы знали, что у вас в составе достаточно экс-игроков наверняка спорта, у которых ну, особая мотивация, скорее всего, то есть вы этим фактом как-то ну, пользовались? Ну, я на это надеялся, но по сегодняшнему походу игры я не увидел, что у них была максимальная мотивация.